Всем привет, уважаемые зрители. Смотрите, лед. Такой лед. А здесь льда нет. Ну, потому что объем воды больше. А здесь Андрей Сислок. Всем привет, да. Вот там тоже лед есть. Ночь была холодная. Ночью где-то смотрел, минус 6 было. Ну, вот 3 градуса показывает. Посмотрим, сколько внутри бани. Ну, здесь вот 1 градус. Ну, холоднее, конечно, это даже ощущается. Ночь была минус 6. Ну, 2 градуса, 1 градус. Ну да, ощущается, что холоднее, чем на улице. Что я, собственно, приехал снять? Я приехал снять отопительную печь в комнате отдыха Пани. Потому что Андрей ее установил. Когда ты ее установил, получается, в марте? Я уже не помню, наверное, в марте. Ну, где-то. Ты уже ее использовал или особо уже и не надо было? Уже много раз. Ага. Гораздо быстрее, чем электрическими коннекторами. Ну, у тебя здесь они не особо мощные. Киловаттник. Ну да, если бы здесь 2-3 киловатт, тогда бы, наверное, было веселее. Печка 6 по паспорту. Ну, естественно. Ну что, не будем, я думаю, долго ждать, будем растапливать и в процессе уже обсудим какие-то преимущества такого способа нагрева. Вот время, будем считать, 7:30. Угу. Чем ты обычно растапливаешь, дровами или брикетами? Я брикетами. Ну, вот Андрей расколол брикет, получается, да? Один брикет, да, поколотый. Вот я его пошинковал. Ну, вот в самый большой минус какой ты ее использовал уже? Ну, минус 10 где-то было. Угу. Последние заморозки. Ну, я скажу так, 3 брикета, и здесь Ташкент уже. Ну, в принципе, идея получается классная. То есть, главный, наверное, недостаток, единственное, это дополнительно... Здесь самый большой плюс, что парилка готовится 1,5-2 часа мороз. А комната отдыха, там, скажем, когда минус 15, готовится часов 6-7-8. То есть, а тут гости позвонили, через 2 часа будем. Слушай, мне эта идея очень нравится, я сам о нее думал. И парилка готова одновременно. Ну да, мне эта идея нравится, но, конечно, недостаток главный в том, что приходится еще одну печку... Так, то есть... мы соблюдаем технику безопасности, поэтому мы газовые баллоны всегда от печи убираем. И снимаешь эту, собственно. Я снимаю, да, эту. Вот так вот обычно. Что за печка-то, мы так и не сказали? ТМФ, статика, тетра, мини. Вот чистил ты стекло давно? Вот такое состояние, это сколько? Вот я в самом начале, когда топил, оно не коптилось. Когда положил дрова, вот оно закоптилось. Один раз ее почистил и еще больше не чистил. А сама очищается она, нет? Если сильно затопить, то да. Но здесь сильно не получается, потому что уже морозов нету. Слушай, ну мне, честно говоря, очень сильно нравится вот эта печка. Внешне именно, я не знаю, там, по надежности, как, работает нормально, это понятно. Она очень хорошо за счет вот этих конвекторов. И выход конвектора есть еще подогреваемый приток воздуха, получается. Он и стекло очищает, и как бы вторичка получается с подогревом. И хорошо пиролизные. Можно поймать стадию, особенно на дровах. Видно, как здесь Аврора получается. Не, я могу сказать, что вот внешне она вот, очень... видишь, она полетела. Вписывается в небольшое помещение прям. Давай сейчас потихонечку, правда, не разгорелась. Вот, видишь, вот этот выход. Он подогреваемый. Под печку заходит, проходит вот по бокам и сюда улетает. Уже разогретый. Ну, наверное, это одна... Вот я, когда раньше думал над таким способом обогрева комнаты отдыха, то я присматривался к Золушке от ТМФ как самой небольшой печи. Но за счет того, что это именно высокая... Это в плане. Да. То есть вид сверху, она маленькая, 30 на 30 сантиметров. Я говорю, но при этом она высокая, она для небольших помещений прям находка. Но с другой стороны... Тебе, пожалуйста, еще самая простая кочерга и шампура. Вот, потом все равно приобрел маленькую в зеленом магазине. Ну и то она великовата даже. Вот ее вот так бы вот подрезал. И используешь больше самоделку или приобретенную? Ну, какая-то разница есть между ними? Ну, пока вот не ощутил еще. Понял. Че, разгорелось? Самоделки я такие с Мобибо использую очень часто. Так, давайте закроем дверь. Потому что что нам отапливать улицу? Так, ну вот считай, половину мы начали, да? Да, давай тогда здесь закрыто, давай закроем здесь всю вентиляцию. Не, мы парную закроем просто.
Да давай парного тоже нагреем тогда уж. Зачем? Парную мы скоропаркой нагреем очень быстро. Ну, в такую погоду она, я думаю, нагреет и так понятно, Нет, что... ну зачем? У нас, давай функционал, у нас все-таки не парную греть. Парную греет Ну и в ванная такую, печка. хотя в такую погоду тоже надо нагреть баню, с другой стороны, комнату отдыха. Соглашусь, вот ладно. Нагреть комнату отдыха, должен нагреть предбанник. Угу. Будем закрывать температура-то- вентиляцию. Ну, давай закроем. Я, кстати, сейчас в группе в ВК, это, ну, баня русская, да, прочитал... Вот, давай, этот термометр у нас сколько тут? 1-2 градуса. Ну да, ну он так и, этот, И вот мой комнатный. показывал, тоже столько же. Так вот, прочитал... Комнатный примерно столько же, да? Ну да, ну 1-2 градуса. Я хотел какой-то минус, конечно, поймать, ну ладно уже. Короче, я в группе ВКонтакте прочитал, ну, русская баня. Очень интересный комментарий. Мне кажется, это совершенно не так, но, видишь, у людей разное мнение. Человек написал, что лучше прогревать баню с открытой форточкой, потому что теплый воздух появляется и выдавливает через форточку холодный воздух, а так ему некуда выдавливаться. Мне Это кажется... все извращение тех, кто не имеет басту. Не, мне кажется, это вообще странная идея. Ну, через форточку в любом случае будет и заходить какой-то воздух. То есть, ну, не знаю. Есть работающая вентиляция басту, как раз она будет вытеснять холодный воздух, когда теплый будет опускаться. Ну, не знаю. Это надо сравнивать. Вот видишь, сколько идей для новых видео появилось. Ну, сама по себе идея мне очень Ну, понравилась. вот я думаю, давай мы эксперимент проведем, один брикет всего. Больше Один не будем. брикет? Это один брикет, точно? Там один брикет полопанный. Не, ну я могу сказать, что мне эта идея нравится. Единственный, наверное, недостаток в том, что дополнительная появляется, ну, опасность, наверное, можно сказать. Все-таки печка есть печка дополнительная. Ну, баня вообще источник повышенной опасности. Ну, одно дело одна Или давай печка. второй брикет бросим, чтобы у нас побыстрее все было. Но здесь потом будем с жарой бороться. Да нет, давай один брикет. Красиво назову видео. Баня, отопление бани на одном Если брикете. мы в плюс 30, мы можем вообще без одного брикета. Задача не только воздух нагреть, задача нагреть стены. Угу. Вот. А для этого надо сделать воздух очень горячим, чтобы стены быстрее нагрелись, а потом уже выпустить горячий воздух, когда все будет готово. Ну, ты вообще как-то играешь с огнем, прикрываешь, открываешь или нет? Когда уже все нагрето, а там остались, ну, можно сказать, угли, да, или там какие-то дрова, чтобы их не вытаскивать, естественно, душу потом. Причем бывает так, перетопишь, что с открытыми окнами сидим. Так, друзья, Андрей сохранил залу из статики и из скоропарки, это банная печь его. Вот есть определенные различия. Какая откуда? Вот это статика, а это скоропарка. То есть топливо было одинаковое? Топливо одинаковое, видишь, скоропарка больше не сгоревших. Вот, а здесь вот прям вот практически пыль. Понял. Ну что, в огород-то пойдет она? Конечно. И здесь уже 9 показывает. Ну, вот этот термометр, кстати, он врет, он показывает меньше на 3 градуса. Обычно всегда. Ну, 9 это, наверное, нагрелось от солнца. Нет, сюда солнышко не попадало. Ну, значит, просто уже нагрелось. Ну, а, друзья мои, здесь уже тепло. Прям чувствуется. Ну, как тут? Тут не очень. Ну, чувствуется. Как было холодно. Прям уже... Смотри, тут дровишки. Наверное, я с одним брикетом погорячился. Наверное, все-таки мы второй положим. Смотрите, друзья, разрубленный брикет на 2 части получается, да? Да. Так вот мы его туда. Ну, на самом деле, вот компоновка печи для маленьких каких-то помещений прям удобная. Здесь, если положить побольше брикетов, здесь будет ужас, как жарко. Баню, короче, можно в комнате отдыха делать. Да, запросто. Ну все, я думаю, еще на полчаса уходим. Как раз через час посмотрим результат. Что, разгорелось? Ну, там угли есть. Покажи это время. Ну что, уже 12. Ну что, прошел час от растопки. Смотрим. Ну, здесь уже... Да здесь уже тепло. По ощущениям уже тепло. Здесь уже даже, вот знаешь, наверное, жарковато немножечко. Мне так кажется. Особенно вот если хорошо тепло одетым быть, то... Ну вот я не тепло одет. Да, вот. Померяй где-нибудь. Да 20. А, вот здесь уже выше. Ну, здесь потолок-то вообще жарко сейчас. Ну, я говорю, зашел, я чувствовал, что уже даже жарковато. Нет, и окно, здесь есть вентиляционная щель. Поэтому в районе... Вот давай где-нибудь вот по этой стенке. Ну, оно тут плюс-минус все одно и то же.
Короче, я бы уже, наверное, Ну, даже форточку вот видишь, открывал. уже это самое. Не, форточку не надо, чтобы стены вглубь набрали. Я То есть у нас час прошел, Да. 1,5 часа у нас парилка готовится. Считай, 1,5 часа у нас и комната полностью, пол померяй, кстати. 18? Да. Нет, а вот здесь, 13. а коврик? Ну вот коврик потеплее. А, ну вот тут как раз вот они догорят. Мы их даже сейчас не так оставим на большом притоке. Так, Все, ну у что? нас баня готова на 2 брикетах. Не баня, Ну. а комната отдыха. Ну, в целом, ты расскажи какие-то особенности работы, вот что ты понял, хорошая ли это была идея поставить в комнату отдыха такой небольшой бани. Это, по сути, ну, размер чуть больше Ну, бани-бочки, наверное, Я средний. тебе уже говорил, И еще раз даже, может скажу. быть, и не сильно больше. Гости бывают нагрянут неожиданно, Мгм. а на улице мороз. Соответственно, я смогу приготовить там 1,5-2 часа комнату отдыха, предбанник и баню для гостей в любой мороз. А вот какое-то ощущение после бани там смотреть на горящий огонь там зимой, это что-то такое вы ощущали? Ну, ты видишь, я ее специально С гостями? поставил, стеклышком отвернул, ведь ее можно было под 45 градусов поставить. Ага. Но так как я в этой бане еще процедуру массажа делаю, чтобы ноги не Да, подпали. инфракрасное излучение, себе, чтобы. да, убрать. А, давай посмотрим, кстати, инфракрасное излучение. Ну, сейчас топили ее не сильно, разумеется. Но, в принципе, оно вполне нормальное. С боков, по крайней мере. Если хорошо топится на дровишках, вот эта поверхность варочная, Ну, да, ручка до умеренно горячая. 400 градусов разогревается поверхность. Да, ну ручка вот сейчас умеренно горячая, но печку мы натопили слегка-слегка, получается. То есть сейчас, учитывая температуру на улице, конечно, мы ее натопили буквально вот 2 брикетами. Ну, вот Буквально. минус 10 4 брикетами уже жарко. Мгм. То есть тут уже 40 градусов становится на 4 брикетах. А по ощущениям нет такого, что от боков печи инфракрасная сильно идет? Нет? Есть же конвекционный кожух. Вот отсюда вот ветер дует. А здесь вот вполне приятное тепло. Как от батареи вот, обычной. Проблемы с тягой какие-то были там? Уже там конденсат? Проблемы с тягой, знаешь, какие бывают? Если сначала затопить скоропарку и включается вентиляция, вот вытяжка в предбаннике, да, то здесь возникает разрежение. И чтобы запустить камин, надо закрыть эту дверь, приоткрыть окошко. После этого заводится. Если это не сделать, то идет обратная тяга. Но как только разгорелось, все нормально, можно, ну, буквально там через полминуты уже закрывать. А какая высота дымохода? 3 метра. Ну, то есть нормальная высота дымохода, но идет. Дымоход 3 метра, и здесь Да. вот сколько, полметра. Идет через стену, в принципе, это и задумано, что через стену должно идти, я Да, вижу. здесь именно так задумано. И сама конструкция печки, я ее выбрал, потому что сразу в бок. Мгм. Вот, можно было и здесь поставить верхнюю, ну, не хотелось крышу лишний раз дырявить. А по поводу шибера, скажи, пожалуйста, Здесь что здесь шибер как? я не ставил, и не ставил его специально, потому что хотел максимально близко придвинуть к стене. Шибер бы это 20 сантиметров, здесь, ну, съелась бы лишняя площадь. Вот. Хотя с точки зрения пожарной безопасности, конечно, надо подальше отодвигать. Вот. Я сделал здесь конвекционные экраны, снизу воздух забирается, здесь вот все вентилируется. Вот, поэтому, в общем... Ну, это за не безопасность инструкция я- по за безопасность установке я печи в уверен любом здесь. случае. Вот. Ну и, как показал опыт, достаточно штатной регулировки под дувалом, вот, чтобы регулировать пламя. Ну, Вот, и шибер, в общем-то, не нужен. да. А вот в режим тления какой-то ты переводил, Ну, как эта чтобы? печь не режима тления, но настолько хорошо здесь все уплотнено. Здесь вот, видишь, по контуру есть уплотнительный шнур, и в дверке то же самое. Ну, на точку стекло, но оно совсем Нет, небольшое. причем тут стекло на точку, видишь? Это я просто Вот сама отмечаю. дверка, видишь, она Да. по периметру уплотнена. Ну, это я просто отмечаю. И здесь настолько хорошо все закрывается, что практически можно, ну, почти выключить печь. То есть без шибера ее можно прям вот. Не, ну вот смотри, Почти, когда почти в остановить. мороз выходишь из бани, что ты делал? То есть переводил ее в какой-то режим типа тления или подкидывал Вот просто? когда становилось здесь 35-40 градусов, ну, явный перетоп для того, чтобы стены в себя тепло набрали, я её переводил в режим полностью, вот здесь закрывал и открывал окошки, проветривал. И вот она в таком режиме, ну, находилась вот весь банный день. Сколько ты ее вообще уже растопил, в принципе? Ну, раз 10-12, наверное, топил. Ну, то есть немного, про конденсат еще, наверное, рано спрашивать. Конденсат. А вот, кстати, мы потом посмотрим. Давай, когда она закончит гореть. Я специально
Вот здесь варочная поверхность у нас есть. Мгм. Блинчик снимается. И вход в дымоход. Там и такой отбойник. И я туда положил кусочек жадеита. Мгм. Препятствие дымоход. Ну и пусть он побывает вот в этом вот в огневом ходе. А, хочешь протестировать жидейт, что И ли? жадеит протестировать. И на нем можно посмотреть нагар, налет или что там, сажа у нас есть. Вот скажи мне, в принципе, такой способ, он оправдывает себя все-таки больше, как когда ты профессионально работаешь? Вот ты говоришь, приезжают гости, в домашней же бане можно, наверное, распланировать Ну, как-то если ты в посещение. домашней бане примчался из города и хочешь попариться быстро, на Мгм. улице мороз, то это тоже очень хорошо. Ну, А если ты приезжаешь там в пятницу вечером, включил отопление, или можно здесь таймер включить, Мгм. Роман ставит в своей бане таймер, и можно запланировать, например, чтобы у тебя обогрев комнаты отдыха включился Мгм. там в 3 часа дня, например. м, И к приезду у тебя здесь будет тепло. Но у нас еще проблема осложняется тем, что очень часто балуются с электричеством. мгм. Ты приезжаешь, или там ты находишься здесь, а у тебя на сутки отключили электричество. А готовить там, кипятить чайник пробовал, Чайник, или да, тебе это особо не закипает, надо? закипает. Вот стоит чайник. Не, я понимаю, что закипает, но практически, вот если есть на электричестве уже... Если нет электричества, то вскипятить воду, сварить пельмешки, там, макарончики, там что-то Мгм. еще запросто можно. Яичницу пожарить. Это удобно, вот как ты считаешь? Ну, запахи эти все здесь для готовки-то, наверное, не очень. Мгм. Вот, ну, оно спасает. Не, а в плане работы с печью, вот снять, не начинает ли идти дым в помещении Снять особо? блин, а Мгм. зачем? На нем все вот так. А, на него поставишь. Это же варочная поверхность. Мгм. Вот, все на нем. Я на нем делал полный чайник, закипает. А, мне казалось, варочную поверхность обычно снимают вот этот блин, чтобы готовить. Снимают это, когда ты сковородку у тебя, или там Мгм. казанчик, котелок, чугуночек, тогда Мгм. да. Я понял. А Просто чай... быстрее будет. Ну, я- так, ну, это понятно, что чайник и быстрее. сковородку можно так, не снимаю. Ну, пельмени, короче, можно и так Ну, давай мы, сварить. кстати, можем попробовать. Мгм. Я ни разу не пробовал еще. Снять, что у А. нас с огнем с дымом. Вот, кстати, уже дымит, видим. Мгм. Ну, видишь, дым сюда не идет. Ну, правда, сейчас горение не очень интенсивное. Ну да. Ну, так оставлять нельзя, друзья мои. Вы за этим следите, потому что все-таки все эти... Здесь же дымоход создает разрежение. Мгм. И, Да. по идее, и дым, и огонь, он должен туда утянуться, даже если Да. здесь не газоплотно. Ну, сейчас вот здесь, конечно, температура этого блина, она не такая большая, но если в пике ты говорил больше 300, да? Сейчас вот у нас еле-еле там теплится, да? Сколько Ага. у нас? 116 градусов? 160. 160? Да, А, вот. 165. Это у нас даже больше, чем у ГФС. М, Отопительной печи. я не насколько помню я этот ролик в уже. районе 100 с небольшим было. Ну, опять же, как топить, тут это все Нет, ну достаточно там сложно. на видео очень хорошо топили. Было там что-то 100-120. Ну, я не снимал это здесь, видео, если я интенсивно его обсуждать топить, не то буду, наверное. 450 я разгонял температуру. Мгм. А так 350-370. То есть это стандартная 350-370? Ну, если интенсивно горит, дрова Мгм. положить, то 350-370. Мгм. Вот. Если ты душишь, то, конечно, тут и... Уважаемые зрители, ну что, прошло ровно 2 часа, на улице температура, в принципе, уже поднимается. Теперь смотрим, что у нас в бане. Ну, по ощущениям, все вполне тепло. Ну да, вот, почти 15, 14,3 показывает. Там, если скоропарка топится, то там будет уже больше, чем здесь. Потому что она через стекло все-таки Так, подогревается. сейчас скоропарка не топится. Ну, тут всего было 2 брикета, если я правильно Два. помню. И в принципе тут еще лежат даже угольки, то есть если подложить какие-то... Не, ну если подложить брикеты, они разведут огонь, скорее всего. Я очень доволен этой печью. То, что поставил, нисколечки не жалею. Ну, мало еще времени прошло, чтобы делать такие прям далеко Зимой идущие приезжает выводы. минус 30. Договорились. Всем спасибо за внимание, друзья, и всем теплых предбанников. Теплых и сухих. Кстати, очень хорошо просушивает потом. Да, это вот важно. То есть получается, что у тебя сейчас нет проблемы высушить вот все это обилие, получается, текстиля. Я правильно понимаю? Правильно. Все очень хорошо сохнет. А конвектор, он хуже в этом плане работает? Киловаттный? Конвектор, нет, тоже хорошо, но здесь еще он, получается, дополнительно как бы лишнюю вентиляцию создает. А, За счет того, что воздух потребляет. Вот, ну, не знаю, я очень доволен. а если То есть я выбирал между, скажем, газовый конвектор поставить, Мгм.
который с уличной трубой вот эти. Баллонный газ, и ставится конвектор, он выглядит вот точно так же, как электрический, только туда коаксиальная труба выходит наружу. И между дровами, ну, решил, что дрова лучше, они всегда под рукой есть, не завязаны. Ну, если баня, да, есть. Не, но плюс еще все-таки красота присутствует у печки посидеть, погреться. Я ставил, уже зима прошла, да, по весне, и особо вот это огонь, он виден только на этапе подготовки, когда человека нету, а потом уже даже лишнее, мы уже сидим с выключенной печкой, с открытыми дверьми, то есть настолько все теплом пропиталось, плюс то, что человек приходит из парилки, ему уже не нужно здесь сильно жарко. Да. Ну, в принципе, ставить или не ставить печку именно в предбанник, тут сказать сложно. Вот таких сейчас речь не про то, ставить или не ставить. Вот камин ТМФ Статика Тетра Мини, вот я считаю, прям идеальная печь вот для таких небольших помещений. Ну, за счет того, что она достаточно высокая, я соглашусь, что это интересное решение. Во-первых, высокая, дрова можно... Может, есть другие похожие печи? Полуметровые дрова можно поставить. Да. Я вот честно не знаю, есть ли похожие по форм-фактору печи от других производителей. Наверное, что-то есть. Гораздо больше в размере. А это вот самая маленькая, самая миниатюрная. Ну, я таких вот не видел ни у кого. А сколько туда вообще брикетов помещается, если вот ты пробовал там по максимуму, ну не перегревая дымоход? 3-4, наверное, одновременно, да? Нет, можно и больше загрузить, но это уже избыток явно будет. Ну, всем, короче, теплых помещений, каких надо, теплых... Всем легкого пара, стройте правильные бани, которые физиологичны, которые полезны. Так не про баню же ролик, Все равно Андрюх. у нас комната отдыха в бане. Поэтому но я же говорю, ее может кто-то захочет после нашего ролика поставить в какую-то бытовку или в дом свой, там, кто знает. Ну, домик маленький, только если в бытовку, отлично подойдет. Есть модель чуть побольше, но которая модель чуть побольше, там уже альтернатив полно. А вот на вот эту мини-модель альтернатив я не встречал. А скажи, пожалуйста, там есть какие-то с дополнительными дожигами версии? Я что-то подобное слышал, Ну вот, мне кажется. мы же здесь показывали, что есть дожиг. А, он все-таки есть? Конечно, вот эта щель, она здесь горячий воздух выходит. И ну вот если горят дрова, то вот в этом месте, где выходит вот так вот опрокидывается, вот здесь у нас аврора иногда возникает. Да. А есть какая-то еще модель, по-моему, с дополнительным дожигом, нет? Нет, это вот она. Есть. А вот скажи, пожалуйста, отличие топки вот брикетами руф и дровами в работе печи ты как-то пробовал или не было особо времени протестировать? Я пробовал топить и дровами, и брикетами руф, и брикетами пеникей. Но дровами вертикально, пеникей, по-моему, сильно горят, прям все нагревают очень до высоких температур. Дровами вертикально, естественно, но дровами мне не нравится топить, потому что от них очень много черного вот этого вот копоти. И стекло закапчивается. Ну, береза, в принципе, она сухая у тебя более-менее? У меня все сухое. Больше 4 лет хранится. Ну, короче, вот мы показали, как ты обычно вот топишь, разрубаешь брикеты и так делаешь. Я люблю руфы, и руфами считаю, что выгоднее получается на круг. Взять 2 брикетика или там большую охапку дров. И брикетики положил и забыл на них. Ну, зависит еще от региона России, насколько я знаю. Там у всех по-разному стоят дрова. Я живу, да, Подмосковье. У кого-то дрова халявные, у кого-то руфы халявные, у кого-то там еще какое-то топливо. Да. Ну что, спасибо.